еще одна презентация Суровцева Натальи Васильевны, но мне хочется немножко прокомментировать предыдущее выступление. Я думаю, не обидится на меня Игорь Леонидович. Я думаю, что творческая деятельность наших музыкантов, она будет представлена намного шире в видеоролике, которые мы смонтируем после наших презентаций. Потому что, насколько я знаю, Игорь Леонидович, он один из ведущих музыкантов, которые умеют работать с оркестром. Вот. Это не такое это не такая частая, скажем, такое умение, потому что оркестровая деятельность – это работа с большим коллективом. И я думаю, что опыт Игоря Леонидовича надо распространять на всю республику и даже, наверное, за пределы нашей республики. Поэтому это пособие, поэтому об этом разговор. Может быть, он выглядит немножко суховато, но я думаю, что содержательная сторона и сами результаты, они дают о себе знать на концертах, которые мы можем увидеть. Теперь я представляю Суровцеву Наталью Васильевну, у нее тоже методическое пособие, называется «Хоровое дирижирование», и оно тоже предназначено для, наверное, студентов колледжа. Да? И, Наталья Васильевна, я вам даю слово. Пожалуйста, представляйте свое пособие, если у вас есть какая-то интерпретация вашего пособия, какие-то комментарии, мы готовы их выслушать, потому что как раз только автор может раскрыть особенности своего пособия. Всех приветствую. Я постараюсь, конечно, это сделать как можно интереснее и доступнее, потому что это очень такая область специфическая, деятельность музыкантская. Значит, я работаю в образовательной организации уже почти 30 лет. И в течение этого времени мною ведется подготовка студентов на отделении хоровое дирижирование по квалификации дирижер хора и преподаватель. Выпускники отделения хоровое дирижирование с успехом реализуют знания, полученные в процессе обучения, и применяют их на практике, демонстрируя результат на всевозможных хоровых конкурсах и фестивалях в Республике Коми, а также за ее пределами, что очень приятно. Комплекс профессиональных компетенций студенты получают в ходе освоения целого ряда дисциплин междисциплинарных комплексов, среди которых методика преподавания хоровых дисциплин. Моя многолетняя преподавательская практика, личный опыт в области детского вокально-хорового исполнительства, а также опыт известных хормейстеров России, изложенный в методической литературе по вокально-хоровому обучению, побудили, собственно, меня создать учебно-методическое пособие под названием «Методика преподавания хоровых дисциплин». Нужно сказать, что это труд, который является, без ложной скромности скажу, уникальным, то есть единственным в своем роде. Необходимость создания учебно-методического пособия также продиктована тем, что по преподаваемой мной дисциплине не существует базового учебника. Поэтому возникла необходимость суммирования всего накопленного опыта, систематизации информации и изложения в виде стройной учебной базы знаний в помощь студентам, обучающимся в колледже искусств на отделении хоровое дирижирование. Учебно-методическое пособие «Методика преподавания хоровых дисциплин» по междисциплинарному курсу «Учебно-методическое обеспечение учебного процесса» предназначено для студентов специальности хоровое дирижирование, как я сказала уже выше, и способствует формированию понятий о теоретических основах музыкальной педагогики и детского хорового исполнительства, а также знакомить с различными формами и методами вокально-хоровой работы с детьми. Цель настоящего учебного методического пособия – это теоретическая подготовка будущего преподавателя, предмет теоретический, преподавателя хоровых дисциплин в организациях дополнительного образования, школах искусств, детских музыкальных школах, хоровых студиях и так далее. То есть профессионально грамотного и наделенного аналитическими способностями специалиста, являющимся очень важным составными частями всего комплекса качеств руководителя творческого коллектива, что включает в себя много компонентов, о которых я скажу немножечко позже.
Задачи освоения курса. Первое – это формирование теоретических знаний истории развития отечественной музыкальной певческой культуры. Немножко позже я раскрою. Формирование теоретических знаний в истории детского хорового исполнительства, а также понятий об отечественной вокально-хоровой школе, понятий об организации вокально-хоровой работы, об организации репетиционно-вокально-хоровой работы, знакомство с основными видами учебной документации, знакомство с методической литературой в области вокально-хорового воспитания. Тут нужно сказать, что все новое, то, что появляется в этой области, сразу внедряется в учебную программу, в рабочую программу и отражается в учебно-методическом пособии. То есть студенты, как говорится, находятся, современным языком выражаясь, в тренде. Профессиональные компетенции формируются в комплексе с такими курсами, как хоровой класс, хоровое сольфеджио, хороведение, хоровая литература, дирижирование. Это цель вот такого объединения этих предметов, да, более осознанного и качественного постижения будущей специальности предполагается междисциплинарная связь между этими дисциплинами. Это очень важно, потому что формируем компетенции. Аналитические способности развиваются в процессе практических занятий, выполнения контрольных и самостоятельных работ, где в качестве обучаемого материала, ну так вот, если можно в кавычках сказать, обучаемый материал, может быть сама группа студенческая. Такая модель общения с группой дает возможность адаптироваться и получить необходимый опыт в педагогической деятельности. Ну, тут я могу привести вот практический пример, то есть у нас практические занятия, они пронизывают весь курс обучения, который проходит в течение 5 и 6 семестра, то есть это 3-й курс обучения. Вот. И вот, например, такое практическое занятие, как проведение распевки в хоре. Вот. Значит, мы сразу студентам дается задание подобрать комплекс распевок, вот, и продемонстрировать их на группе. Значит, они должны к этому времени владеть инструментом фортепиано, то есть они должны свободно сесть и проиграть эти распевки в восходящем и нисходящем движении. Ну, я буду пользоваться профессиональной терминологией, потому что по-другому, наверное, невозможно. Вот. Помимо этого, они должны владеть такой координацией, как игра распевки правой либо левой рукой, это в зависимости от того, правша или левша, и управлять группой другой рукой. То есть это вот, собственно, действие, подразумевающее несколько, собственно, мероприятий в одном, включающие в себя в одно действие. Ну и, наконец, как бы проецируя вот какое-то упражнение вокальное, они должны показать качественно голосом, то есть они должны, помимо владения инструментом, должны владеть голосом, то есть есть такой предмет на нашем отделении, постановка голоса, где они осваивают азы вокальной техники и показать, как это упражнение нужно исполнить. Вот. Далее, значит, группа должна воспроизвести это упражнение, ну, не в индивидуальном порядке, а то есть всем составом. И уже значит, человек, который вот, собственно, этим руководит, он должен услышать, какого качества это звучание, и уметь по ходу действия поправлять это звучание. Значит, модель звука, модель того, как это должно эталонно звучать, у каждого рождается в процессе, опять же, посещения концертов, прослушивания великих вокальных мастеров и так далее. То есть у каждого она находится, ну, собственно, внутри себя, во внутреннем слухе, и он пытается словесно, плюс показы голосом, пользуясь эмпирическим так называемым методом, значит, добиться, собственно, конечного эталонного результата, на что уходит очень большое количество времени, собственно, что и наполняет работу хормейстера. Ну, так называемая кухня, которая, собственно, потом
дает определенные результаты. И, как я сказала в самом начале, если работа построена правильно, то, значит, результат будет в виде лауреатств, каких-то вот таких вот достижений на конкурсах и фестивалях хоровых, которые вот наши выпускники, они, в общем-то, выезжают даже за пределы республики и даже за пределы страны и показывают данные результаты. Значит, я продолжу говорить об учебно-методическом пособии и расскажу немножечко о структуре самого пособия, из чего оно состоит. Оно состоит из нескольких частей. Ну, традиционно это введение, далее следует тематический план, далее содержание учебного методического пособия, дальше форма текущей, промежуточной, итоговой аттестации, тоже традиционно, критерии оценки и методическое информационное обеспечение. Во введении учебно-методического пособия студенту разъясняется цель и задачи дисциплины, методика преподавания хоровых дисциплин, межпредметная связь и важность приобретения профессиональных знаний, умений и навыков в комплексе с другими дисциплинами МДК, междисциплинарного комплекса. Далее, формы проведения занятий, также студенты могут понять, в каких формах проводятся занятия. Дальше, порядок осуществления контроля знаний, да, о чем они тоже всегда очень интересуются. Вот. Далее, требования к уровню освоения содержания курса, умения, знания и общей профессиональной компетенции и виды учебной работы. Далее, в пособии представлен тематический план, в котором в виде стройной системы отражены лекционные занятия, практические занятия и самостоятельная работа студента. Тематический план представлен в виде таблицы, которая наглядно демонстрирует все разделы курса, перечень тем, логику их построения и часы, отводимые на лекции, практикумы и самостоятельную работу. Содержание учебно-методического пособия является основной и самой объемной частью, в котором каждая тема имеет тезисное изложение учебного материала, что является базисной основой заявленной темы. То есть тезисы отражают тот минимум знаний, который студент должен освоить, закрепить в самостоятельной работе и продемонстрировать на контрольных уроках и зачетах и экзаменах. Основное содержание учебно-методического пособия состоит из 4 разделов. Первый раздел – история хорового искусства, формирование отечественной школы хорового пения. Второй раздел – методика проведения различных форм учебной работы. Третий – организация и планирование учебного процесса. И четвертый – это обзор методической литературы по вокально-хоровому воспитанию. В первом разделе рассматривается история хорового искусства в его ретроспективе, начиная от истоков устного народно-песенного творчества до певческой традиции наших современных дней. Нужно сказать, что наше современное общество старается хранить традиции и передавать, что называется, из поколения в поколение. И это очень замечательный факт. Особое внимание в содержании курса методики обращается на историю детского хорового исполнительства. Например, там говорится о первых свидетельствах упоминания пения детей в хоре. И вообще здесь нужно рассказать о таком интересном факте, что детский голос – это уникальный голос, и первые хоры – это церковные хоры, и в церковных богослужениях детский голос использовали как ангелоподобный голос. Вот, когда студенты вот об этом узнают, либо они, может, конечно, более любознательные студенты где-то о таком факте читали, они, конечно, это очень их как бы подстегивает и мотивирует в приобретении профессиональных компетенций, то есть они более заинтересованы в обучении.
Во втором разделе изучаются различные формы учебной работы. Репетиционный процесс, проведение вокальной хоровой распевки, методы работы с гудошниками. Гудошники – это плохо интонирующие дети, неправильно интонирующие дети, формирование репертуара детского хора, формирование концертных программ и так далее. Ну, я тут могу бесконечно перечислять, потому что это самый тоже большой раздел, как я уже сказала. В третьем разделе Третий раздел погружает студентов в вопросы ознакомления с учебной документацией, составлением поурочных планов, планированием учебной работы и так далее. Ну, может быть, это такой больше технический, конечно, раздел, но тем не менее по окончании колледжа студент должен уметь обращаться с учебной документацией. Это неотъемлемая часть работы преподавателя. Четвертый раздел позволяет будущему профессионалу познакомиться с методической литературой в области вокально-хорового детского исполнительства. Самостоятельная работа студента – это особый вид деятельности, связанный с формированием аналитических способностей будущего руководителя детского вокально-хорового коллектива, а также более углубленным исследованием изучаемой на лекции темы. В учебно-методическом пособии для каждой темы изложено содержание самостоятельной работы. Также указаны источники поиска для выполнения заданий в виде рекомендуемой литературы. Рекомендуемая литература является хорошим подспорьем в ходе подготовки студента к устным опросам, письменным работам, аналитической практике и тому подобное. Рекомендуемый список литературы колеблется от 2 до 9 источников, включая интернет-ресурсы. Практические занятия также являются необходимым компонентом формирования профессиональных компетенций, подготавливая к практической деятельности, то есть педагогической практике, которая у студентов отделения хорового дирижирования начинается с 6-го семестра, то есть на 3-м курсе. В учебно-методическом пособии четко изложены требования для выполнения практических занятий, выполняя которые студент сможет продемонстрировать навыки в ходе контрольных уроков, а впоследствии на педагогической практике в репетиционном процессе умение сформировать репертуар детского вокально-хорового коллектива, составить концертную программу, вести учебную документацию и так далее. Немаловажным компонентом учебно-методического пособия является информация для студента, содержащая вопросы и задания на контрольный урок, экзамен, а также формы проведения текущей, промежуточной и итоговой аттестации. Они указаны поурочно и в конце каждого семестра. Это дает студенту возможность понять, какой минимум знаний он должен освоить. В конце учебно-методического пособия представлены критерии оценки по междисциплинарному комплексу методика преподавания хоровых дисциплин. В них в достаточно подробном виде обоснованы баллы оценивания, система оценивания 10-бальная. Методическое информационное обеспечение состоит из списка рекомендуемой литературы, состоящего из 26 источников. Но помимо перечисленной литературы, автор пособия, как было сказано выше, опирался на свой личный педагогический опыт хормейстерской работы с детским вокально-хоровым коллективом в течение 10 лет на базе Сыктывкарской детской музыкальной хоровой школы. Это позволило создать данный труд, учебно-методическое пособие. Спасибо за внимание. Ну что ж, спасибо, Наталья Вячеславовна. Очень усиленно. Да, я еще хотела бы добавить, что так как это вот действительно труд, который, ну я вот с поступления на работу в колледж преподаю этот предмет. Это первый предмет был, который, вернее, первая дисциплина, которую мне, как говорится, вручили. Да, вручили. И вы на протяжении жизни уже ее... Да. И что называется, мне уже не нужны никакие ни конспекты, всегда лекцию я подкрепляю вот какими-то определенными ситуациями, связанными вот как раз с руководством детским коллективом. Они иногда возникают такие нестандартные, я говорю
и студентам об этом. Вот. И я думаю, что, ну, вот, может быть, без стеснения как-то будет это сказано, что это методическое пособие может применяться в педагогической практике других учебных заведений. Вот я хотела задать этот вопрос. Да. Я хотела задать вопрос о том, что вот, судя по содержанию и структуре пособия, там есть материалы, которые могут полезны, мне кажется, быть и музыкальным школам, и центрам доп. Образования, ведущим такое вокально-хоровое направление. А у нас есть эти направления, я думаю, даже тот же дворец творчества, где работают, наверное, хоровики и так далее. Поэтому я думаю, что интерес должен быть не только через специальные, средние профессиональные образовательные организации, а, конечно, интерес к пособию должен быть у всех музыкантов, которые где-то под каким-то углом сталкиваться именно с хоровой деятельностью. Да, детей в школе, я думаю, может быть, даже будет полезно на учителя музыки в общеобразовательных школах, потому что некоторые отдельные компоненты, как я слышала, они информационно, содержательно, лекционно собраны, и плюс вы еще даете критерии и контрольные материалы, которые можно использовать. Обязательно, потому что студенты очень в этом плане вот дотошны. Мне очень хочется вот лишний раз подчеркнуть о том, что выход пособий вот именно в области искусств это достаточно редкое событие. Достаточно редкое событие. Вот сегодня у нас представлены 2 методических пособия, учебно-методических пособия для студентов средних профессиональных образовательных организаций в области искусства. Но я считаю, что таких пособий может быть больше. И я думаю, что вот этот первый представленный вами опыт, он получит нужную оценку в республике, и может быть не только у нас в республике. И люди захотят тоже обобщить свой собственный опыт, потому что считается, что пособие появляется тогда, когда ты обобщаешь опыт своей профессиональной деятельности. Я должна сказать, что я в хоре пела. Я была солисткой в хоре первой школы, это было очень давно, правда, сейчас голос уже стал не тот. Вот. Я хочу завершить. Спасибо вам большое, Наталья Васильевна. У меня есть еще небольшая такая вставочка. Обычно, когда у меня появляются представители той или иной организации, которые принимали участие, у меня нету благодарности сегодня за выступление вам, как не модераторам, а выступающим, но они будут обязательно, они готовы, только их надо будет как бы подписать. А вот то, что я обещала 19 января вручить членам экспертного совета благодарственные письма, и вот здесь я хочу вручить вот такие благодарственные письма нашим экспертам, которые помогли педагогическому вернисажу выбрать лучших специалистов. Это у нас Денис Александрович Рассыкаев, он является преподавателем колледжа искусств. Это у нас Ласкина Галина Нестеровна, она тоже является у нас преподавателем колледжа искусств. И, конечно, Ольга Вячеславовна. Ольга Вячеславовна, в камеру, пожалуйста, возите, чтобы я могла вручить вам эти благодарственные письма. Да, я тоже за спиной коллеги, но я думаю, мы просто встанем и вот нас вот сделают такое замечательное фото. Спасибо. Спасибо. Да, все. Все завершаем. И фото еще Саша сделает. Я не знаю, там вот на эту штучку наступила.